При упоминании игровой серии Doom многим может прийти в голову классика или перезапуск 2016 года, или профессионального психолога, бесплатный и анонимный. Да, третий Doom на фоне всех думов выглядит как белая ворона, поскольку вместо мясного классического шутана ID Software решили выпустить хоррор, который разделил игроков на два лагеря: почитающих данный концепт и презирающих его. Вообще, в принципе, если не касаться всех этих споров между фанатами и взглянуть на игру со стороны здравым взглядом, то можно увидеть здесь занятную картину в виде черного квадрата Малевича, поскольку основная суть третьего Дума состояла в том, что мы ходим по темным, узким коридорам, где практически единственным источником света выступает фонарик. Притом, сам по себе фонарик не простой, а золотой, так как его нельзя использовать одновременно с оружием. Зато и можно делать постук. Конечно, потом BFG Edition убрали данную механику, сделав фонарик обычным, но это, как по мне, портит ту гениальную и одновременно тупую задумку, которую выдало новое видение Кармака, появившееся после пересмотра продолжения культовой серии из-под другого угла, темного угла. Хотя, что могло так сильно повлиять на его видение, чтобы сделать вместо мясного продолжителя классической серии шутеров космический хоррор, вызывающий местами до сих пор неподдельное чувство страха в районе пятой точки? По сути, тогда на него повлияли две вещи, из-за которых был перелопачен весь концепт игры. Первый являлся Гейб Ньюэлл со своей Half-Life, зацепивший всех игроков сюжетным повествованием, которое на то время было революционным, поскольку ранее во всех шутерах сюжет представлял из себя пояснительную записку в мануале, объясняющую игроку, что происходит в мире игры и какую цель ему нужно достигнуть, чтобы всех неприятелей одолеть. Тогда это было вполне нормально, так как в то время технические ограничения не позволяли создавать постановочные сцены, в которых бы сюжет постепенно повествовался. Да и к тому же игры воспринимались чисто как развлечение, а не художественное произведение, из-за чего упор ставился в основном на геймплей. Но времена менялись и подход к производству игр в том числе, поэтому Кармаку пришлось адаптироваться под новые реалии и глубоко прорабатывать сюжет продолжения. Второй причиной послужил новый движок ID-Tech4, или как его еще называют, Doom 3 Engine, особенностью которого являлось на то время уникальное освещение и затенение, отбрасываемое от предметов. Проще говоря, в игре присутствовали динамические тени, которые рассчитывались в реальном времени, показывая эффектную картинку, что было несомненно плюсом этой технологии, но и одновременно и минусом, поскольку тогда движок не мог отрисовывать большие локации с корректным освещением, а ID Software все-таки хотелось пофлексить своей новой разработкой, поэтому было решено все локации сделать коридорными. По этой причине Кармак и решил поэкспериментировать с жанром и превратить его в хоррор, поскольку коридоры, главной особенностью которых являлась тень, то есть темнота, и проработка сюжета, основанная на оригинальном сюжете первого Дума, про открывшийся портал на марсианской станции, из которого поползли кучу адских существ, стали отличной основой для такого концепта. В принципе, им удалось достичь желаемого результата, поскольку атмосфера игры реально была пугающая благодаря игре света, тем же самым узким коридорам и звуковому сопровождению, который еще сильнее погружал тебя в марсианскую базу, наполненную адскими тварями. А геймплейная механика с фонариком еще сильнее напрягала игрока, поскольку вроде нужно освещать себе путь в темноте, но в то же самое время и давать отпор демонам, скрывающимся в тени. По этой причине приходилось постоянно менять оружие и ломаться перед выбором, осветить себе путь или атаковать в темноте. Хотя всегда есть выход в виде постука. Конечно, данное решение больше всего и критиковали в этой игре, поскольку это выглядело очень нелогично. И ладно, можно было бы списать темность коридоров в марсианской базе на то, что там экономили энергию, или после открытия портала все демоны стали пиздить лампочки. То есть это еще как-то можно обосновать. В отличие от того, что главный герой не может к оружию приделать чертов фонарик, что, как вы можете понять, выглядело совсем тупо. Однако, как я и говорил ранее, и гениально, так как без этой механики напряжение в игре уходило бы полностью на ноль и превращалось в обычный тир в узком коридоре. Вообще, если в целом говорить об геймплее, то его темп стал намного медленнее, чем в оригинальных двух частях. Раньше игрок бегал по аренам как угорелый, шмаляя во все, что движется, а тут ты медленно ходишь по однотипным коридорам. Очень медленно.
Притом даже спринт, который имеется у игрока, особо не помогает ускорить темп, в результате чего такое хождение по одинаковым местам вызывает унылость, так как дизайн локаций по сути представляет из себя коридор, комнату, коридор, и так на каждом уровне. Конечно, отличная шутерная составляющая, разнообразие оружия и противников, а также некоторых моментов в игре, как, например, сопровождение игрока самоходной турелью или адскими локациями, где можно бесконечно спринтовать, все-таки скрашивают времяпрепровождение в игре. Правда, под конец, так или иначе, все равно складывается ощущение, что тебя тупо выжили как лимон, поскольку в игровом процессе не хватает интересных моментов, разбавляющих эту монотонность, и даже сюжет, который тут вроде есть, не особо сильно справляется с ситуацией. Как я упоминал ранее, сюжет Doom 3 представляет из себя пересказ сюжета первой части, только на более серьезных щах, с новыми ключевыми персонажами. Однако, как бы сильно разработчики не старались насытить данную историю какими-нибудь событиями и вот это поворот моментами, все равно у них вышла достаточно скучная и клишированная история. Притом, основную часть этого сюжета знаете, что занимает? Беготня главного героя по комплексу за командованием, который в конечном итоге в конце не доживает до его прибытия. Что насчет ключевых персонажей в этой игре, то они вообще никакие, поскольку по их кривым рожам написано, какая их судьба ждет. Печальная судьба. При том, что самое интересное, я не понимаю, почему разработчики не смогли сделать интригу с антагонистом игры, поскольку, как по мне, это был бы вполне неплохой ход. Однако нам сразу его показывают в начале игры, даже не скрывая, что он является зачинщиком будущих событий. Ведь кто может подумать, что доктор Бертругер является злодеем, который устроит ад на базе? Ведь ученый, у которого внешний вид кричит сам по себе о том, что он является злодеем, не может быть злодеем, ведь так? Ведь его кривая лысина, похожа на обрубленное полено, вообще об этом ничего не говорит. Ну ни капельки, просто сама невинность, чистая как слеза младенца. Притом я сейчас сижу, записываю, этого нет сценария, если что. Я вспомнил, что в Думе 2016 года был обыгран этот момент, который я описал ранее. Там тоже был доктор Бертругер, только в виде Самюэля Хайдегена. С единственной оговоркой, что Самюэль Хайдеген это не вонючий, старый, стрёмный дед, который ёбнулся на всю голову. То есть он был приятным персонажем, притом он втирался игроку в доверие, а потом под конец устроил такую кульминацию с намеком на продолжение, что у всех просто взорвался мозг. И вот у меня вопрос, почему он, а не я? Почему он, а не я? Почему в третьем Думе нельзя было это обыграть? Это было очевидно. Зачем? Почему сделали этого стрёмного деда? Хуй его знает. Короче, основная сюжетная линия, как по мне, сосет. А вот что реально проработали хорошо, так это записи и различные сообщения, оставленные по всему комплексу персональных КПК, которые расширяют лор и дополняют различными деталями историю. Притом, чтобы вы понимали, подачу всей этой информации оформили не очень-то стандартно, как во всех играх, поскольку игра тебя заставляет собирать все эти записи и сообщения, чтобы ты дальше мог пройти. Так как на уровнях будут попадаться двери с кодовыми замками, вынуждая тем самым игрока читать и прослушивать, что пооставляли колонисты. Но, кстати, она еще за такие действия игрока поощряет оружием, аптечками и патронами в специальных контейнерах, разбросанными по всей игре, тем самым облегчая прохождение. В общем, Doom 3 получился хорошей, но в то же самое время и противоречивой игрой, поскольку поначалу он ощущается как хоррор, но с постепенным привыканием ко всему происходящему он начинает трансформироваться в аркадный шутер, где темная и мрачная атмосфера вообще не пугает. Это же и относится к узким темным коридорам, которые с одной стороны создают атмосферу напряженности, особенно в боях, но потом начинают тупо раздражать, и к тому злосчастному фонарику, и к сюжету, основная линия которого никакущая, но с хорошо прописанными мини-историями колонистов, и к различным мелочам, например, как NPC, создающие своим поведением ощущение живой базы, или детализированными экранами и мониторами, где видно каждую буковку, что тоже приятно, но потом все это перестает как-либо цеплять, поскольку эти элементы повторяются раз за разом.
Короче, игра имеет кучу различных положительных и отрицательных сторон ко всем своим аспектам. Но как бы то ни было, Doom 3 от этого не стал плохой игрой, поскольку если он был провальным, то тогда не вышло к нему дополнение и переиздание BFG Edition. И не было у него такой большой фан-базы, которая высказывала свое недовольство по отношению к Doom 2016 года. И кто бы что ни говорил, третий Doom это тот же самый полноценный Doom, такой же мясной и кровавый, но только более темный и серьезный. Конечно, эта игра кардинально отличается по настроению от других игр серии, но ID Software не забывают о ее существовании и всякий раз напоминают, что была когда-то у них такая игра. Так что, если кому нравятся такие хорроры, как Fear, Resident Evil или Dead Space, то рекомендую заценить и опробовать эту игру. Думаю, она вам понравится. А на этом моменте я с вами буду прощаться. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии, что думаете по этому поводу. Всем удачи! И до скорых встреч!